Many foreign officials and experts have spoken highly of the significance of China's green development, which will surely benefit the future generations. The Chinese style of modernization has a lot of benefits, and we have a lot to learn from the Chinese style of modernization. This kind of modernization style will enable the party and the government to ensure common prosperity for all people, not only for Chinese people, but also for other peoples as well. It has also a great benefit for ensuring coexistence between man and nature, human being and nature. Within it we can find a green development strategy in order to ensure sustainable development that would enable us to ensure shared prosperity for all. I pay a lot of attention to green environmental issues. CPC has got the most integrated and most coordinated policies towards environmental issues and tackling climate change of any nation in the world. And that, I think, stems from its ability to adapt and innovate continuously. And I would expect that characteristic will continue in the coming years. Дело в том, что вообще концепция зеленого развития – это одна из самых вообще тяжелых и сложных концепций для любой страны. И это важное партийное решение, которое Китай принял. И не случайно, например, сейчас Китай говорит об углеродной нейтральности к 2060 году. Она будет давать именно в будущем отдачу, потому что это здоровье людей, это правильная среда обитания. Вот переход на зеленую концепцию – это вообще другой уровень развития цивилизации, это другой уровень сознания. Это вообще принятие зеленой концепции говорит о том, что Китай задает тренды для многих других стран, как государств, это именно государственная концепция, как государство заботится о своих будущих поколениях.